Наши журналисты отлично знают, как надо работать. Нет таких журналистов, профессиональных, если это журналист, которые бы не знал, что надо проверять информацию. Вот нет такого журналиста. Нет такого журналиста, который бы не знал, что надо давать основные точки зрения в конфликте, то есть баланс информации. Нет такого журналиста, который не знал бы, что полнота информации должна быть. То есть нужно достаточно четко и полно представлять основные точки зрения. Таких журналистов нет. Но, тем не менее, эти основные стандарты, ну там еще несколько, там ссылка на источник и так далее, они все равно нарушаются. Нарушаются или в угоду собственнику, нарушаются или потому, что журналисту, вот и убеждением, считает, что так нужно. И таким образом ну, мы перешли к следующему направлению деятельности, вот это вот медиаобразование, медиаграмотность. Мы понимаем этот термин в том смысле, в котором его дает ЮНЕСКО. То есть учить людей критически воспринимать материалы магии. Это вот то, что Наталья продемонстрировала вот, э, этот, э, постер. Действительно учить, смотреть. Так, чтобы потребитель понимал, вот есть какие-то маркеры. Конфликт изображается. И вот изображает только точка зрения одной стороны. Все. Этой информации доверять нельзя. Вами пытаются манипулировать. Или не дается источник информации. Этой информации уже доверять нельзя. Журналист работает непрофессионально. То есть, понимаете, вот эти вот маркеры, они должны быть на подсознании. Мы далеко не первые в этом направлении. В Британии уже 40 лет это. Северная Европа, вот Дания, но там Дания, Швеция, Финляндия, Норвегия, там действительно это уже с младших классов. Мы были и в Копенгагене, и там даже небольшие городки, там вот, например, Кальмар, там школа, вот гимназия, но в классы идет урок истории, и на этом уроке истории вот, медиаграмотность элементы, чему можно доверять в описании события, а чему нельзя. Потому что это историческое событие используется праворадикалами с какой-то своей националистической целью. То есть это уже эти маркеры дети учатся с младших классов. Конечно, уже там на Западе уже это пожизненное образование, и там и взрослым тоже напоминают о том, что многие надо проверять их информацию и не доверять безоговорочно. Понимаете, у нас вот э, советская традиция, вот э, те люди, э, кто, так сказать, постарше, они помнят, что э, в Советском Союзе магия это был э, один из элементов государственной машины. И таким образом то, что было написано, оно было как бы каким-то, вот, знаете, директивой для любого другого органа власти. Вот написали, что надо поменять радиаторы отопления эти радиаторы отопления меняют. И вот такое сращение с государственной машиной, оно сформировало взгляд на медиа, как на контент медиа, что он диктует политику государства. Мы, слава Богу, уже живем в иных реалиях. Я не назову наши реалии демократическими. Я не знаю, вот тут представители Беларуси и представители Украины, вот положа руку на сердце, к сожалению, коллеги, мы примерно на том же уровне находимся э, в отношении демократии, как и Беларусь. То, что у нас э, часто меняются президенты, это только один из показателей демократии. Руководители должны меняться, они не должны засекаться. Но это только маленькие-маленькие-маленькие элементы. А основное это что? Основное, чтобы люди действительно как-то влияли на политику власти этого Украины и близкой. Понимаете, мы остаемся авторитарной страной. И вот в этой авторитарной стране мы должны как-то наших учеников, а ученики, естественно, сами как-то, они должны чувствовать себя независимо. Вот знаете, так получилось, что я часто бываю в Штатах, часто бываю в странах Евросоюза, вот мое личное убеждение, что основное различие нас от них не в экономике. Не в том, что у них там развитая экономика, у нас там не развитая, а Украина и сейчас разрушается активно. А в отношении между государством и человеком. В Евросоюзе человек ⁇ это главный, он лидер. Государство это обслуживающий персонал. Это структура, которая работает на этого человека, а не наоборот. И то же самое в Штатах. Почему в свое время, так я уже слишком долго, да? Почему Кеннеди в свое время выступила, что не думая, что Америка сделала для себя, думая о том, что ты сделал для Америки? Потому что все думают именно так государство должно человеку, а не человек государству. И вот тут вот нам эту авторитарную традицию надо ломать, ломать безжалостно. И медиа тоже, медиа вот в Украине, они особенно плюралистичны. У нас очень много изданий выходит, выходит около 4 тысяч, там половиной может быть, а зарегистрировано, по-моему, 32 тысячи. Ну и что? Ну и что? все равно надо тщательнейшим образом фильтровать эту информацию, которая поступает из этих изданий. И это должны уметь все. Доверять медиа ни в коем случае нельзя. И вот, понимаете, а наша школа, вот тут впервые мы делали такие общие школы, а теперь вот мы нашли партнерство с программой «Мои очень интересный фокус. Вот этот фокус, он характерен для стран Скандинавии. Они проводят десакрализацию медиа. То есть медиа, журналисты, это не боги. Это люди, такие же, как и мы, которые тоже ошибаются, у которых есть какие-то свои внутренние убеждения, которые они чисто по-человечески пытаются навозать другим. И таким образом любой человек может делать пример, конечно, вот Андрей Елькин будет выступать с Это, наверное, лучший пример в Украине вот этого подхода. Но этот вот подход мы решили вот сейчас, вот, чтобы мы научились делать газеты. Причем делать их более-менее профессионально. Конечно, это не специальные курсы института журналистики там, где нужно там пару лет на это. Но действительно, вы выйдете отсюда через пять дней во-первых, вы будете представить свой проект. Это будет готовая газета, причем два вида газеты, онлайн-газета и газета печатная, которую мы напечатаем, и вы сможете ее взять. Потом вы разработаете свои кейсы, которые тоже сможете представить у себя в школах и в других педагогических учреждениях. И таким образом... самим, выпускать конкретный журналистский продукт и затем научить этому других в этом замысле, чтобы каждый понял, что тут ничего особенного нет. Это чисто технологический процесс, который каждый может сделать.